посту костер. Вот сейчас люди выезжают на машине. До свидания. Вот пост костер. Отъезжающие. Пост костер. 18 ноября 2019 год. У нас люди одни уезжают, другие люди здесь остаются. Нет, можно это даже этим организовать, как бы не открытое быть. Еще тут стоишь, что Вот он как сейчас выглядит. Вот здесь раньше был один только костер. А сейчас посмотрите, что. Ну, тот, кто здесь был, тот уже это видел, конечно, не раз. Здесь очень много всяких построечек появилось у нас. Вот. Посмотрите. Все цивилизовано. Вот такие домики тут. Вот. Как здесь. Я снимать не буду, потому что там кто-то отдыхает. Вот, поэтому дальше. Так. места спальные есть, наверное, сейчас. Нет, я пойду к себе спать. Да, у меня лучше. Вот. Там, где раньше был костер один, вот сейчас такое строение. Так. «18 ноября 2019 год. Мы приближаемся к бывшему посту, который раньше назывался Дом 2, где стоял вагончик. Сейчас здесь пост баня. Вот. Забор разобранный. Сейчас темно. Ну, думаю, что-нибудь будет видно. У нас что? Вот, пожалуйста, посмотрите, что осталось от этого вагончика, который здесь раньше стоял. Вот он какой сейчас, в каком виде. Вот. Это который экскаватор снес вагончик. Но он все еще есть. Сейчас уже как памятник. Люди даже приезжают посмотреть на это место.
Вот мы пришли на пост бани. Здесь фото и видеосъемка запрещена. Да, говорят, фото и видеосъемка запрещена. Вот это вот сама Я баня. шучу, что девчонки осталось. Где ваши балаклавы? Тогда здравствуйте. Бабы Клавы, да? Добрый вечер. Здравствуйте. Мы свои, так что можно не бояться. Вот какие домики тут. С другой стороны. Внутрь я заходить не буду, наверное. Ну вот. И там еще, то есть места много, но народу столько, что даже этого места не хватает. Вот тут работает генератор. Вот еще один домик. Здравствуйте. Вот. Пожалуйста. Вот такой большой. Если посмотреть даже внутрь домика. Вот. Не буду людей беспокоить, которые там отдыхают. Вот костер разожгли на улице. Чайничек кипит. Семечку если выкинем в казу, чё? Пожалуйста. Что-нибудь видно с этим фонарем-то? Да. Вот это пост бани внутри. Вот. Вагончика сейчас нет, зато смотрите, что за место вагончика стало. Вагончик снесли, но стало еще намного лучше и уютнее. Вот. Так. Это тоже пост баня. Второе отделение, которое сейчас построили, оно более такое большое. Вот. Видите, сколько места. Ну, девчонки от вас съехали вот эти. Вот даже палати. Верхнее место, нижнее место. Видите, сколько много. Так что нет лиха без добра. Вагончика нет, зато вот есть такое помещение. Просто там-то невыносимо. Они уже летние. Девочки, потом скинете. С этими спектаклями, с хорошими. Дежурство на станции с горы. Наши идут к чопам. Плечами. Когда столбы, деревья начнут на дорогу выходить, вот тогда и... Да я смотрю туда, в сторону. Глаза светить не надо. А это наши? Так это наши. Подпевайте. И поет, как волна, идет народная, шумная война. К сожалению, видно плохо.
и любовь свою отдам.